Привет, меня зовут Костя, я занимаюсь гипсокартонными работами в городе Краснодаре. И это тот же самый объект, на котором мы ведем съемку. И хочу обратить внимание на часть, которая у нас находится в зале. Состоит она из книжных полок и камина. Так, наглядный чертеж. Выглядит это будет все вот так. Две книжные полки. Центра привязываются к потолку. Край короба – это центр каждой ниши под книги. Если сбоку смотреть, это будет выглядеть вот так. Это ниша под книги, потом выступающая часть перед камином – это вот отделка травентином. И выступающая часть уже навесная, на которой будет лежать мраморная плита. Учитывая особенности конструкции, нагрузки отдельных элементов, мы продумываем привязки к основной стене. Так как у нас мраморная плита лежит на камине, причем эта часть будет подвесная, принимаем решение завязать весь камин к стене, а потом уже подойти к нему нишами под полки и часть, которая делается травентином, выступающая. Для этого мы привязываем все части, касающиеся камина, к основной стене, к несущей, чтобы в противном случае, если бы мы сделали сначала, зашили, это возможно, но если бы не было нагрузочных частей, можно было бы зашить сначала нишу под книги, а потом на ней нарастить камин. В связи с проведенными коммуникациями по дому у нас проходит здесь вот такой пучок. В общем, мы не стали рисковать, где там искать, и во избежание пробития трубы мы сделали разметку изначально и в нужных местах наклеили профиль на клей кристалл. Есть доверие к нему, это проверенная практика. Вот вчера мы наклеили, сегодня уже все держится. Дополнительную жесткость выставляем вот так, чтобы плита, если будет она давить, чтобы нагрузки не было на всю плоскость картона, дополнительную жесткость 60 на 27, чтобы распределить нагрузку картона на металл. И здесь также сделаем, во избежание уже, чтобы было стопроцентный вариант, здесь также нашьем по 60 на 27. Собрана еще часть конструкции. Хотелось бы поговорить о нагрузочных частях, какие решения мы принимали по усилению. Вот уже отмечалось по дополнительным 60 на 27, вот этим дальним, которые распределяют нагрузку этой боковой стены. Теперь собрана верхняя часть, лицевая кромка, которая также часть усиления возьмет на эти профиля. Здесь закладные под ступеньку, которая будет выступать, тоже часть нагрузки возьмут эти профиля. В общем, довольно-таки жестко был вопрос два слоя ее обшить, но ни к чему, потому что слой клея будет и сама мраморная плита и плитка. Оно возьмется все жесткостью, два слоя ни к чему здесь. Расстояния не такие большие, нагрузка будет соблюдена нормально. Вот, что касается верхней части, вот так как у нас здесь плитка и телевизор, решение было принято завязаться отдельно тоже к несущей стене, вот эту часть выступающую. Вот, и вот такое решение. Стоечные профиля, они несут функцию стоечных, так они не стоечные. И делаем завязку диагональной жесткости на всю длину. И первый слой зашьем фанерой.
чуть-чуть о разметке ниши под штор. Ой. Заново. Так, чуть-чуть о разметке ниши под книги. Значит, нижний профиль у нас уже стоит, как уже было рассказано, про клеену. Вот, он неподвижен. Он у нас в плоскости всей стены идет, книжной. Вот. Ну, мы, используя лазер, это делали после построителя. Выставили там точку, поймали, там наши уже отметки. И выставили отметки, поставили снизу здесь. Ну, важно делать точно по лазеру. И сверху. И также с той стороны. Вот, еще сразу один пример покажу, который тоже можно использовать. Это так как у нас нижняя часть уже выставлена, можно ставить проверку и с помощью пузырькового уровня также поставить сюда направляющую, выставить и закрепить. Выставить с помощью правила и уровня пузырькового. Вот, это будет также будет правильно, но естественно, когда это все срежется, это будет проверяться. Вот уже готовая часть, вот мы можем проверить. Вот мы ставим правило, и оно везде касается. Вот, вверху и все части касаются. Это говорит о том, что в одной плоскости фасад будет. Также проверяться может вот так и в таком уровне. Вот. И на протяжении всей конструкции тем или иным способом мы постоянно проверяем, контролируем, что у нас все правильно идет. Геометрия изделия соблюдается. Начали зашивать, уже часть зашили. Хотел бы заострить внимание на некоторых моментах. Значит, на перевязках углы тут у нас не особо большие получились из-за высоты, из-за расположения листов и экономии их. Ну, там по 12 сантиметров, но этого достаточно. Но желательно там больше 15 делать. Вот, это что касается перевязки. Так, второй момент, это так как у нас плоскость ровная, мы берем от стены угольник. То есть выставили борт, закрутили шуруп. На такую длину до верха этого места хватит, чтобы сохранить угол на протяжении всей этой длины. И также, вот, когда закручиваем вот эту сторону, смотрим, правило подкидываем, смотрим, чтобы у нас вот эта плоскость была ровная. И также проверяем угольником, что у нас здесь ровно. Также, когда здесь зашивали, проверяем угольником здесь, чтобы у нас было ровно. В общем, это я делаю пилой. Где она? Вот, плоскость полотна прижимаю к поверхности гипсокартона и какую-то часть прорезаю, отрезаю кусок, и его практически не нужно зачищать последовательности. А в этой части, где возможно будет телевизор, вот отсюда мы взяли и до верха, на всем протяжении положили фанеру. То есть крепление телевизора будет в ней жестко крепиться. А как вы помните, у нас тут были вертикальные, то есть диагональная, никаких смещений не будет. Все жестко, все отлично. Второй слой перевязку ложим вдоль. Вот. Ну и также соблюдаем все размеры. Ровный размер мы берем, у нас
неизменяемые точки это на бетоне. Мы берем размер и его соблюдаем, помимо того, что мы ловим эту плоскость и угол вот этот, мы еще соблюдаем длину. Заключительный день изготовления нашей конструкции, я даже оделся по-парадному. Хочу поблагодарить какого-то Алексея из учебного центра. Николай, наш прораб, договорился с ним, что нам предоставили комбинезоны. Спасибо вам. Поставленные задачи: фасад под травентин, он имеет нагрузку. Мы соблюли, достигли жесткой стены за счет вертикальных косынок, то, что было. Вот что получилось. Так, сначала еще хочу отметить под мраморную плиту. Я тут ходил, можете мне поверить, все жестко, очень. Вот эти вертикальные дали, то, что еще на самом картоне. Картон без швов, фасад сделали. Нижний тоже без швов. Вот. В совокупности получилось очень крепко. Можно продемонстрировать это угольничками, причем в любое место мы ставим. В любом месте у нас все геометрия, то есть вся есть, вся геометрия есть. Также саму плоскость тоже выдерживали. Вот так, вот так, вот так, вот это. Здесь плоскость тоже выдерживали. Все в уровне, как можно наблюдать. Все в уровне, то есть все плоскости, все. Ребят, я думаю, закончим по этой конструкции. У нас будут еще видео по этому дому, интересные по потолкам, по правилам. Так, у нас будут еще интересные видео по потолкам.